Я думаю, что вы не против, Татьяна. А то встречаемся редко, только на спортивных майданчиках. Здравствуйте, вам. Здравствуйте, здравствуйте. Вы сегодня тут, а я же каток. А каток без меня один день, а потом дальше четверг, пятница, опять и четверг, кстати, 1 сентября будет. Так что приходите, першего. Мы уже планируем. Я уже тут. С 13. Встречаю. Да, своих девчонок. Я уже ага. Запрелась как вы себя чувствуете? Как, Все хорошо, немножко да. Заживаю. Уже с, с нового тижня буду. А то многие спрашивают, когда, когда мы увидим Татьяну Захарову, когда мы увидим в игре. Я с, с наступного тижня хочу тренироваться. Теннис активно идет, видите, и девочки да. участвуют. Но маловато, правда, ребят много. Да, тут такой Больше. турнир, такая, такая краса. Сегодня такие потужные пары. Поэтому очень так, так. Сейчас сяду выбору фаворитов. Так, так. Но ну вы уже примерно знаете, кто участвует. Как вы считаете, вот так вот? Кто сегодня претендент? Ну, на финал давайте, не будем. Нет, не знаю. Я пока не пар. Так, так, хорошо. хорошо. Пары все достойны. Достойные. Так, Ледовый клуб. Вы часто приходите на коньки? Еще тоже хочется этот момент.

ножку для тенниса. Да, Татьяна. Не будем да, очень приятно вас видеть в прекрасной спортивной форме, внешней форме. Да, мне еще приятно вас видеть, что на ледовой арене, что на теннисном поле. Супер, мне тоже бы хотелось. Шо такое общение и в ледовом, и здесь получается. То есть какая-то связь у нас есть, да, хоккей, лед, теннис, да, вот все-таки. Ой, дуже, ох, ну это прям вообще мне дуже приемно. И с новоречными святами также, с Рождеством также, и вам главного настроя, да, Татьяночка? Обожаю его всего накращиваю. Вы очаровательны, супер. Дуже приємне спілкування. Дуже приємне. Дякую.